высшего общества, я так понимаю, и тех людей, которые начинали здесь с Николаеве, да, и от самых старших за этим статусом. хочу на себя взять обязанность, сказать вам огромнейшее спасибо. Просто. Почему? Что? Не знаю, как для кого, но для меня да важно то, что я начала. Я начала большую жизнь, и я так про себя иногда думаю, как бы мне не было тяжело, мне очень тяжело. Не знаю, как другим, но мне очень. Я благодарю Господа, что в моей жизни появился 23-летний человек. Хочу уточнить, 23-летний, да, с которым ну, я никогда не общалась да, за свою жизнь, я не придавала значения, что такие люди могут умнее быть меня, ну как бы, да, вот, вы в данный момент сыграли в моей жизни очень большую роль. Вы изменили меня за маленький период очень сильно. Вы открыли мне глаза на ту жизнь, которую я за 33 свои года просто не видела. Я была слепа. Я не могла открыть ни мать, ни бабушка, ни сын, которого я обожаю, родила, да, для детей. Кем бы я в жизни не была, чтобы мне не пытался открыть глаза, ни у кого не получалось. Низкий вам поклон. Все Анатолий. Аллилуйя. Можно, сказать, респект, что в 23 у вас такой огромнейший опыт, что вы смогли сломать такую, как я, и такие, как вот просто сломать. Другого слова не назовешь. Заставить очистить себя, насытить себя и понять смысл прохождения здесь. Вообще не прохождение даже, а начинание жизни. Спасибо вам огромное от всех нас. И хочу так продолжить. Желаю одно. Желаю всем всегда одно. По-другому не могу, но главное здоровье. Все остальное у нас есть руки, ноги, ум, сердца, души. Мы сами хозяева своего тела, мы сами хозяева своих планов. Ну вот здоровье я вам желаю самого высшего, чтобы на все года вам хватило воспитывать таких, как, таких, как мы. И еще, еще, еще. еще.